Летом 2008 года мы снова отправились к берегам уже полюбившейся нам гостеприимной Греции, а именно на полуостров Халкидики, и провели мы это лето в детском клубе Kids Club K4. В нашем клубе существуют свои символы и ценности, песни и традиции, образ поведения и стиль жизни. А еще только у нас реализуется уникальная программа «Лето в стиле телемейкинг». Она дает возможность всем желающим на время каникул стать мастерами телевизионного эфира, создать свою телекомпанию и попробовать себя в роли режиссеров и сценаристов, актеров и ведущих, операторов и видеомонтажеров, декораторов и даже спортивных комментаторов. Этим летом телемейкинг работал на двух площадках – Кит-1 и Кит-2. Программа первого кита была рассчитана на тех, кому от 15 до 18 лет, кто уже готов к серьезному взрослому телевидению. Второй же кит знакомил с телевизионной деятельностью тех, кому от 10 до 15. На каждой из площадок мы по-прежнему снимали телесюжеты, ведь Греция – это удивительная земля. Здесь сказки, мифы и легенды тесно переплетаются с реальностью. Волшебная и чарующая греческая природа, загадочная и богатая история страны, неисчерпаемый источник тем для юных телевизионщиков. За время 4 клубных смен аналы каждой компании пополнились десятками и сотнями минут отснятого материала, из которого потом мы создали поистине талантливые телесюжеты о самих себе, о своих открытиях и достижениях, путешествиях и приключениях. Это были телеразрисовки и репортажи, новости и социальная реклама, музыкальные клипы и интервью. Для этого мы учились находить темы, писать сценарии, держаться перед камерой, снимать репортажи, ловить звук и видео. Правда, на мастер-классах мы не только постигали азы телевизионной журналистики, но и научились существовать в новой, безумно интересной реальности, иначе думать и говорить, видеть то, что обычно люди не замечают. Каждый съемочный период завершался рейтинговой программой в необычном стиле. Телесуд, хит-парад, вечер в стиле детства и даже телевыборы помогали определить лучший сюжет, по мнению взрослого и детского жюри. Отчеты о проделанной работе мы ежедневно размещали на собственном веб-сайте. Конечно, съемкам в Kids Club K4 отводилась большая часть времени, но были еще зажигательные вечерние программы, дискотеки, ежедневные купания в море и бассейне, занятия в разнообразных хобби-центрах, греческий язык, массаж, хиромантия, парикмахерское искусство, психология, фотография, гитара, стритбол, волейбол, дартс, оригами, росписи по камням, боди-арт – это лишь малая часть того, чему можно было научиться за время, проведенное в клубе. Кроме того, нам представилась уникальная возможность окунуться в греческую культуру, познакомиться с ее песнями и танцами, отведать блюд национальной кухни, а также под звуки бузуки самим попробовать изобразить несколько движений из сиртаки на настоящих греческих вечерах. Незабываемые впечатления от пребывания в Греции оставили и экскурсии: монастыри Метеоры, пещера Петралона, гора Олимп, Афины, Салоники, круиз вокруг святой горы Афон и в голубую лагуну. Kids Club K4 помог нам сделать все эти открытия вместе, помог взрослым и детям окунуться в мир мечтателей и приключений. Поэтому мы с нетерпением ждем новой встречи со старыми друзьями и любимыми вожатыми, с огромными греческими звездами, с памятниками античности, которые теперь хранят не только следы легендарных олимпийских богов, но и наши.